Даже если вы никогда не ожидаете, что вам за это отплатят, собаки никогда не забывают проявленную к ним доброту. Итак, когда этот щенок наконец встретил человека, который спас его с улицы, его реакция вызвала слезы у всех на глазах. И рейс должен был вылететь через несколько часов. Времени больше не было, но по дороге домой его внимание привлек сдавленный визг. «Боже, только что!» — подумал Саймон. День у Саймона выдался, мягко говоря, суматошный. Через пару часов ему нужно было успеть на самолет, но он решил уладить кое-какие дела дома, прежде чем отправиться в путь. К сожалению, это отняло больше времени, чем он ожидал. Он вызвал такси, чтобы доехать домой, но вскоре движение стало слишком плотным, чтобы можно было легко проехать. Он знал, что если бы остался в машине, то точно опоздал бы. Поэтому сейчас он возвращался домой пешком, как можно быстрее. По дороге Саймон свернул налево и пошел по тропинке, по которой раньше никогда не ходил. Предполагалось, что она срежет путь к району, где он жил. Но как только он добрался туда, он понял, почему многие люди предпочитали более длинный маршрут. Он заметил пару бродячих собак, сидевших поблизости. Те, кто не лежал, пытались найти как можно больше еды. Саймон был из тех, кто в свободное время регулярно работал волонтером в приютах для животных, и ему не нравилось то, что он видел. Но в тот момент он ничего не мог поделать. Он продолжал идти, пообещав себе позвонить в один из приютов, как только доберется до дома. И тут он снова услышал тот самый звук. Слабое, печальное хныканье. Он понял, что это был крик о помощи. Несмотря на то, что уже беспокоился, что не успеет на самолет, он не мог уйти, не узнав, откуда доносится этот звук. Хныканье повторилось, и Саймон пошел на звук, пока не подошел к заброшенному фургону. Двери у него были сорваны, большая часть деталей отсутствовала. Но когда Саймон заглянул внутрь, он увидел источник звука. На грязном заднем сиденье, свернувшись калачиком, лежал щенок. Его глаза были закрыты, и на вид ему было не больше нескольких недель от роду. Но не грязное сиденье разбило Саймону сердце. Щенок был напуган и совершенно один. Большая часть тела щенка была покрыта твердыми чешуйчатыми пятнами. Он словно превращался в камень. Саймон узнал симптомы чесотки, болезни, которая часто поражает брошенных и безнадзорных животных. Его когти были отросшими, под ними запеклась грязь, а вокруг жужжали мухи. Щенок дрожал, и когда Саймон присмотрелся, он понял, что на теле почти не осталось шерсти, и бедняга не мог сопротивляться холоду. Саймон медленно приблизился к фургону, но щенок не отреагировал. Он просто лежал, тихо поскуливая. Саймон не знал, сколько тот пролежал в таком состоянии. Но даже с учетом времени, поджимавшего его, он не мог оставить его. В сумке у него оказалась пачка собачьих галет. Он купил их заранее, чтобы передать в приют. Саймон открыл пакет и протянул руку, предлагая угощение. Первые несколько минут щенок не обращал внимания, но Саймон не сдавался. Он положил еще немного еды в ладонь, потряс упаковку, чтобы привлечь внимание к запаху и звуку. Наконец, щенок, не в силах больше сопротивляться, повернул голову и начал есть. Саймон высыпал остатки галет на сиденье, и щенок с жадностью съел все до последней крошки. Теперь, завладев его вниманием, Саймон приблизился и начал осторожно гладить его по голове. Щенок вздрогнул, но, почувствовав мягкое прикосновение, прижался к нему, словно впервые в жизни ощутил доброту. Его глаза были полны печали. Казалось, он смирился со своей судьбой и жил лишь за счет случайных проблесков человеческой теплоты. Из-за инфекций и мух другие собаки избегали его. Пятна на теле мешали двигаться, и щенку было трудно выживать. Саймон, погладив его по голове, посмотрел на телефон. До рейса оставалось 3 часа. Он еще не собрал вещи, но не мог оставить это существо на произвол судьбы. Сняв куртку,
Он осторожно завернул в нее щенка и, не раздумывая, позвонил знакомому ветеринару. Тот находился недалеко, и Саймон сразу направился туда, все время повторяя щенку, что все будет хорошо. Щенок, испуганный резкой переменой обстановки, пытался вырваться, но у него не было сил. Он сдался. Ветеринар принял их сразу. Случай оказался одним из самых тяжелых за его практику. Инфекция распространилась по всему телу, и он был удивлен, что щенок вообще был жив. Лечение обещало быть долгим и сложным, а исход– неопределенным. Возможно, щенок больше никогда не сможет отрастить шерсть, но Саймону было не до этого. Он хотел лишь, чтобы щенок выжил. Поскольку Саймону нужно было уехать из страны на 2 месяца, он попросил ветеринара позаботиться о животном и держать его в курсе. К счастью, Саймон успел на свой рейс. В глубине души ему было грустно, что он не увидит, как щенок восстанавливается, но он сделал все, что мог, и надеялся на лучшее. Лечение шло трудно. Щенку требовались антибиотики, регулярная дезинфекция, добавки. Он не мог ходить, чесотка и длинные когти делали любое движение болезненным. Он учился жить заново. Шерсть так и не отросла, и его нужно было постоянно согревать. Через 3 месяца ветеринар связался с Саймоном и сообщил хорошие новости. Щенок выжил. Поскольку Саймон не проявил интереса к усыновлению, ветеринар обратился в приют, который согласился приютить щенка. Его хотели обучить, помочь справиться с недоверием к людям и найти ему дом. Саймон продолжал работу за границей, зная, что с щенком все в порядке. Но, вернувшись через 5 месяцев, он вдруг вспомнил об этом. Он пошел на то самое место, где впервые увидел фургон. Собаки исчезли, но фургон все еще стоял. Тогда он позвонил ветеринару. Тон того стал серьезным. Щенок все еще находился в приюте. Из-за отсутствия шерсти люди не хотели брать его. Щенок взрослел, и шансы на усыновление таяли. Саймон был потрясен. Он пообещал навестить его и утром приехал в приют. Когда работники вывели щенка, Саймон не был уверен, узнает ли он его. Но как только их взгляды встретились, щенок вырвался из рук и бросился к нему. Он лаял, прыгал, лизал лицо Саймона. Это была та реакция, которую никто в приюте никогда не видел. Саймон был поражен. Щенок выглядел крепче, счастливее. Да, у него не было шерсти, но он выглядел живым. Работники рассказали, что пытались найти ему дом, но никто не соглашался его взять. Щенок видел, как других забирают, и, казалось, терял надежду. Саймон не мог оставить его снова. Он спросил, можно ли взять щенка. Работники приюта удивились, но с радостью согласились. Ему объяснили особенности ухода, и через 2 недели документы были оформлены. Саймон назвал его Добби. Он купил ему одежду, игрушки и, хотя продолжал путешествовать, старался уезжать ненадолго. Когда уезжал, друзья или сторож заботились о Добби. Саймон чувствовал вину, оставляя его, но всякий раз, возвращаясь домой и встречая щенка, он понимал, что все не зря. Их связь была настоящей. Это была не просто история спасения, это была история любви, доверия и второго шанса. А вы бы спасли щенка? Если вам понравилась история, оставьте комментарий и подпишитесь на канал. До встречи в следующем видео.